сказать, что надо себя приводить в порядок. Вы еще, ну, надо. С ума сойдет. Ну как с ума сойдет? Люди в городе живут. Нам надо, чтобы вы дали. Нет, я как-то... Да вы что? Это печка его, или, вернее, она была, что ли? Да. Была. Печь, плитку, да, смотрим там, что там. Там Ладно, это понятно. Но надо... никак его Ну, а дальше там надо будет. посмотреть устройство этой самой трубы-то, чтобы она потом не накалялась и потолок там не схватил. туда надо Получается, что решение такое, что сейчас ему здесь оборудовать, пока Да, вот... пока чтобы да. он Пока да, чтобы он не замерз, чтобы зиму не сжег переживал, ничего. да, не сжег все эти Пока да. вещи. Где ему сейчас помогали? Они там в этом зале там. Да, выносили, вот там да? Тут не надо. Ну, никто не проживает, может быть, кто-то сможет пустить родственники его там куда-то. Если он пойдет. Его и сестры зовут. Все, вот сейчас я созванивался с сестрой. Так что тоже тут надо. Нет, а как тут у него идет боровой. эта труба, и там Она боровой. есть уже? А, Да, уже там- есть. Пристовую трубу найти и поставить. Поговорено. Вы сегодня не будете ничего делать с печкой? Зачем? Не. Ну, причина, правильно. Вот здесь был у него костер, он его кирпичи положил здесь, и на кирпичах жег костер. Таким образом он отапливался. А спал он непосредственно здесь, на этих бревнах. И предлагали ему неоднократно, но лично я сюда приезжал. Здесь у него был костер. Сейчас, подожди. Русская печка, вот она разломана, задняя стенка. То есть если туда... Да, вы поможете вместе чем-нибудь? Соседи, может, позвонили или что, как? С профилактикой ездим. Во время всем рейда, да? советом, да. И все диагносты. Фотографировать. На телефон. Потому что... Позировать диагносты. Фотографировать. На телефон. А у них признан там недееспособный. Не знаю. А сетушка? Лепить этот вот холод, эту глину, дальше. Пойдем, Специалист по замазке. пойдем.